Пони Виль так сияет, сотни искрятся лучей. И это уж точно я знаю, удачным будет новый наш день. Вот наш мэр идет на работу, перьев радужных здесь продавец. Доброе утро! Мой пони Виль, он уютен и мил, будет он таки всегда, обойдет его беда. Ясное утро настало, сотни искрятся лучей. И это уж точно я знаю, удачным будет новый наш. Радуга, это не смешно. Извини меня, дорогая, у меня не все получается с грозовыми облаками. Что-то мне подсказывает, день будет неудачным. Милая пони, милая пони, милая пони, тебя так долго ждали, милая пони, волшебством своим весь мир освети. Искры смеха и добра от чистого сердца даришь нам, приключений с нетерпением ждешь и волшебство в себе несешь. Милая пони, давай скорей с тобой дружить. Дружба – это чудо. Что ты делаешь? И что случилось с твоим знаком? Что ты имеешь в виду, Искорка? Я просто занимаюсь своим делом, так было всегда. Разве мое небо не самое красивое? Дружный сезон такой! Где радуга? Почему она не разберется с этим? До сих пор не понимаю, зачем ты меня разбудила. Я люблю спать во время дождя. Дело вовсе не в погоде, Спайк. У Рарити знак отличия радуги, и она сказала, что это домик радуги. Творится что-то странное. Привет! Радуга, почему Рарити выполняет твою работу? И что во имя Эквестрии здесь творится? Ни капли послушания, повсюду шум и гам. Какое наказание, непроста моя судьба. Что делать, я не знаю, все в доме кувырком. Но справиться должна сама, ведь отмечена особым знаком я. Их рассмешить стараюсь я и так улыбки жду. Только что бы я ни делала, на лицах только грусть. Дарить веселье, шутки и есть моя судьба. И в этом я уверена, не могу поспорить с этим знаком я. Я фрукты вряд ли соберу, пахать такой тяжелый труд. Как ни стараюсь, не могу я эту починить трубу. И ничего нельзя забыть, не просто мною быть. Но такова судьба моя, своему послушно знаку быть должна. Что же это у меня тут платье может быть? Вообще-то вышло так себе, я не умею шить. Ах, был бы рядом кто-то, кто смог бы научить. Ведь такова судьба моя, и ослушаться ее никак нельзя. Я люблю менять погоду и хочу всем угодить. Вот после солнышка мороз, ожоги охладить. Я с вами буду честный, весь день стараюсь я. Ведь такова моя судьба. Моя судьба. И таков мой новый знак. Таков мой новый знак. Предначертана отныне им судьба. Это очень-очень плохо. Что происходит? Что с ними случилось? Вчера вечером, когда ты принимал свою 7-часовую ванну, мне пришло срочное письмо от принцессы. Дорогая Искорка, заклинание на последней странице книги – тайный незаконченный шедевр Свирла Бородатого. Он не смог завершить его и в конце концов бросил. Полагаю, что только ты сможешь разобраться и переписать его, принцесса Селестия.
От одной к другой, от другой к одной. Знак судьбы избран и исполнен. Ничего не понимаю. Здесь даже нет рифмы. Я прочла заклинание, чтобы понять его. И вроде бы ничего не произошло. Но теперь ясно, что тогда случилось. Заклинание изменило элементы гармонии. Наверное, из-за этого перепутались и знаки. Значит, надо прочесть другое заклинание. Другого заклинания нет. Прочти заклинание памяти, которое ты использовала, чтобы победить Дискорда. Дело не в памяти, Спайк. Изменились личности всех пони. Заклинание Дискорда от лихорадки? Это тоже не поможет. Может, все не так плохо, и нашим друзьям понравятся их новые жизни? Нет, Спайк. Они больше не те, кем должны быть. Изменились их судьбы. И это моя вина. Но как сумею я помочь своим друзьям? Мала моя ошибка, но принесла такую боль. О, как! О, как! Обещание я не смогла сдержать. Кто ответит, как мне не потерять всех вас? О, как! О, как! Ох, Спайк, что я наделала? Перестань, Искорка. Ты найдешь способ все исправить. Они же твои друзья. Ты прав, Спайк. И они для меня самое главное. Мои друзья. Искорка, ты в порядке? Я поняла. Я знаю, что делать. Знаешь? Я не смогу напомнить им, кто они, но я могу показать, что они значат друг для друга. Они найдут потерянную часть себя и помогут подругам, которые для них очень важны. Вперед, Спайк! Флаттершай! О, привет, Искорка. Куда ты собралась? Назад, в Клаудсдейл. Не знаю, что я делаю не так и почему не могу никого рассмешить. Пока ты здесь, Флаттершай, может, ты захочешь помочь Радуге? Она не справляется со своими животными. Но я совсем ничего не знаю о животных. Но зато ты кое-что знаешь о Радуге. Я знаю, что она настоящая подруга. И я сделаю все, чтобы помочь ей. На помощь! Радуга! Я здесь, скорей! Меня схватили! Скорее, Искорка, спаси ее каким-нибудь заклинанием! Нет, Флаттершай, только ты можешь помочь! Ты нужна Радуге! Здравствуйте, лесные жители! Я знаю, что вы очень сердиты и решили проучить Радугу, но мы будем очень признательны, если вы успокоитесь и немного отдохнете. О, смотрите, вот сочные листья, попробуйте. А еще, смотрите, хрустящие аппетитные желуди. А вы не хотите устроить перерыв и немного перекусить? А, послушайте, вы все рассердились, потому что проголодались. О, мне стоит благодарности, маленькие друзья. Невероятно! Кажется, я их понимаю. Я... Странно. Как будто это мое призвание. Будто это настоящая я. Моя судьба! Что? Что случилось? Флаттершай, твой знак отличия.
получилось! Получилось! Ты стала прежней, я так рада! Теперь помоги нам! Твой лучший друг от беды спасет, он будет рядом и подведет. И только так будет на земле, придет всегда на помощь твой друг, поверь. А, простите, здесь ваша подруга, помните? Старите сейчас одна, она старалась так, как могла. Выручай, используй свой шанс, ведь сумеешь ты тучи разогнать. Твой лучший друг от беды спасет, он будет рядом, не подведет. И только так будет на земле, придет всегда на помощь твой друг, поверь. Что сейчас произошло? Некогда объяснять, но требуется твоя помощь. Эпплджек пытается шить платье. Все ясно. Эпплджек сейчас одна, она старалась так, как могла. Выручай, используй свой шанс и верни мастерство свое сейчас. Твой лучший друг от беды спасет, он будет рядом, не подведет. И только так будет на земле, придет всегда на помощь твой друг, поверь. О, нет, мне снился ужасный сон. Или он мне все еще снится? Рарити, Пинки Пай запустила ферму Эпплов. Надо помочь Эпплджек. Ферма в беде? Нельзя это так оставлять, вы согласны? Пинки Пай пропадает, поспешим же скорее. Нужно вернуть прежнюю Пинки Пай. Все ясно. Я уже берусь за дело. Смотри, горожане, без тебя так грустят. Вокруг хмурят брови и под нос себе ворчат. Ты знаешь, что помочь им может только Пинки Пай. Так давай же выходи на сцену, ждать не заставляй. Давайте, пони, покажите свои улыбки. Пинки! Твой лучший друг от беды спас. Он будет рядом, не подведет. И только там будет на земле, придет всегда. Знак судьбы избран и исполнен. А? Подождите, точно, я поняла. Я знаю, как исправить заклинание. Мы все вместе, и все мы друзья. Знак судьбы для нас один. Бесконечная магия! Поздравляю, Искорка. Я в тебе не сомневалась. Принцесса, я не понимаю, что я сделала? Ты сделала то, что никому раньше не удавалось. То, что даже великий единорог Свирл Бородатый не смог сделать. Потому что он не понимал силу дружбы так, как ты. Ты хорошо усвоила уроки, полученные тобой в Понивилле.
Ты доказала, что готова, Искорка. Готова? Готова к чему? Смогла долгий путь пройти, и я знаю все твои шаги. Росла твоя сила, ты много училась, ты преодолела так много бед, и я тобой горжусь. И пришло время чудных перемен, настал он жизни новой, первый день, другие дороги, другие свершения и предназначение ты откроешь, и судьбу свою найдешь. Искорка, это ты? Ого! Никогда не видела ничего подобного. Ха-ха! У Искорки крылья! Здорово! Новый крылатый друг! Невероятно, ты стала аликорном! Я не думала, что такое возможно. Ура, аликорну! Как ты похожа на принцессу? Потому что она и есть принцесса. Что? Одну секундочку. Принцесса? Поселившись в Понивилле, ты показала всем, что такое отзывчивость, сострадание, преданность, прямота и качество лидера, как и подобает настоящей принцессе. Но... Получается, я больше не буду вашей ученицей? Не такой, как прежде. Я всегда помогу тебе советом, но теперь ты тоже стала нашим учителем. Ты стала вдохновением для всех нас, Искорка. Что мне делать? Может, почитать учебник, как быть принцессой? Для этого тоже придет время. Мы собрались сегодня здесь по исключительному поводу. Мою ученицу, Сумеречную Искорку, знают в Понивилле по многим достойным делам. Она даже помогла мне воссоединиться с сестрой, принцессой Луной. Но сегодня Искорка совершила нечто выдающееся. Она создала новое заклинание и доказала, что достойна короны новой принцессы Эквестрии. Дамы и господа, позвольте впервые представить принцессу Сумеречную Искорку. Принцессу мы встречаем, она идет. Принцесса перед вами, и вот, и вот. Вам слово, принцесса. Не так давно моя наставница, принцесса Селестия, отправила меня в Понивиль, чтобы я изучала дружбу, которая раньше меня совсем не интересовала. Но сейчас, в этот великий день, я признаюсь, что не смогла бы оказаться здесь, если бы не ваша дружба. Я достигла этого вместе с вами.
Каждая из вас дала мне свой урок дружбы, и за это я всегда буду благодарна вам. Сегодня я самая счастливая пони в Эквестрии. Спасибо, друзья! Спасибо вам всем! Искорка, я так тобой горжусь! Ты что, плачешь? Конечно, нет. Слезы счастья – это совсем другое. Молодец, принцесса! Лучшая коронация из всех! Мы любим тебя, Искорка. И я вас тоже очень люблю. Эквестрия ярко сияет, сотни блистают лучей. И это уж точно я знаю, что впереди. Фильм озвучен по заказу ЗАО «Первый канал» «Всемирная сеть». И только там будет на земле, придет всегда.